Приехали в центр города. Сначала нам пришла идея в голову сходить в Исаакиевский собор. Мы купили билеты и потихоньку начали подниматься. Мы прошли около 200 ступенек. Было, конечно, трудно идти, но примерно 2/3 мы прошли спокойно. Под конец, конечно, очень устали. А вот и сам вид с Исаакиевского собора. Здесь было очень красиво, было видно много домов. Вот, например, люди еще отдыхали и любовались природой, а это вид с другой стороны. Вот, было очень красиво и хотелось прям наблюдать. А это Лахта-центр. А также были видны еще разные достопримечательности Санкт-Петербурга. Это мы уже спустились, и вот такой был красивый Исаакиевский собор. Дальше мы направились в Новую Голландию и по пути встретили вот такое кота-кафе. Здесь нас встречали вот такие милые котики и статуэтка маленького котенка. Пройдя немного дальше, слева нас оказалась вот такая красивая, прикольная стена. Когда мы переходили в подземное метро, заметили вот такой ларек статуэтки в виде животных и купили себе немного. В общем, вот она сама Новая Голландия. Классно здесь, конечно. Угу. Уточка тут даже, уточки плавают. Рыбы. Там вон водоросли только видны. Да. Так, мы идем по аллее. Здесь было очень красиво и атмосферно. Видеть, как люди отдыхают, наслаждаются природой, сидят на стульчиках. Пройдя в центр Голландии, мы встретим вот такой пирс или плот, где можно посидеть на стульчиках и насладиться водой, которая расположена вокруг. Также рядом была вот такая детская площадка. Мы очень проголодались и решили пойти в итальянский ресторанчик, который находился неподалеку в Голландии. И по дороге туда вот такие были вокруг красивые клумбы, вот с такими красивыми фиолетовыми цветами. Моя мама заказала капучино, а я латте на банановом молоке с матчей. Вот такая вот красота. А из еды мы заказали спагетти с креветками и что-то вроде томатной пасты. Классно. После того, как мы поели, очень вкусно, кстати, было, мы пошли дальше гулять, встретили вот такое, даже их тут было несколько, вот таких мандариновых деревцев, а рядом располагалась вот такая вот крепость. В общем, мы подошли к каналу. Вот. В общем, стало очень пасмурно, как будто сейчас пойдет дождь. Волны просто метр в высоту. Дует ветер. Так вот. Классно. Во, вообще, ну это сейчас от катера, наверное, но все равно тут и ветер поднялся холодный, вообще и погода испортилась. Зато у нас поднялось настроение, потому что мы покушали. Тут я хочу показать вот такой прикольный автополив, который, кстати, был здесь единственным. После этого погода совсем испортилась, мы уже прошли по всей территории и потихоньку двигались к метро, пошли обратно. Поехали мы к метро Василия Островская, где была вот такая громадная очередь. Приехав на нашу станцию, мы купили много черешни, а также гороха. Мне очень понравилась эта поездка, было очень интересно и круто. Надеюсь, вам понравился этот небольшой влог. Всем спасибо за просмотр.
ставьте лайки, подписывайтесь и до скорых встреч. Скоро увидимся. Пока-пока.